Багатьох херсонців хвилює питання сплати у 2015 році податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки. Адже з цього року йому дали друге життя. Новації з оподаткування нерухомості торкнулися як громадян, так і юридичних осіб. За роз'ясненнями ми звернулися до ДПІ у місті Херсоні. На всі питання відповів начальник відділу адміністрування майнових податків ДПІ у місті Херсоні Позняк Ігор Олександрович. налог на недвижимость наконец-то у нас уже, можно сказать, официально вступил в силу. Немножко, конечно, с опозданием, но с 31 марта, когда наша сессия городского совета приняла решение о введении этого налога на территории города Херсона, он уже полноправно действует у нас. Я хотел бы остановиться немножко на некоторых моментах. В кодексе, новой ну, редакции кодекса были кардинально внесены изменения в этот налог. То есть там увеличилась база обложения, как новшество было предусмотрено обложение нежилой недвижимости. Но самый такой тонкий нюанс, это то, что сама вот, скажем так, регулирование основных моментов было отдано полностью на усмотрение местных советов. Местные советы... Наших поселковых советов, таких как Антоновка, Зеленовка и остальных, там, которые входят в юридическую горсовета, они по, согласно налоговому кодексу до 31 января уже приняли эти решения. И то есть они предусматривают с собой обложение нежилой недвижимости в том числе. Городской совет, я бы хотел отметить, эта информация очень новая, поэтому я рад случаю, ну так, озвучить, скажем так, широкому эфиру, не предусмотрел обложение нежилой недвижимости. Но э, у нас как? Получается, что э, предприятия, юридические лица, которые владеют нежилой недвижимостью, уже подали декларации. И мы постоянно, каждый день получаем э, массу звонков, как им, как им поступить в данном mm -hmm. случае. Э, теперь я могу сказать официально, есть решение номер 1803 городского совета от 31.03 текущего года. там где э, на, на объекты нежилой недвижимости предусмотрена ставка 0. То есть те предприятия, которые уже подали декларации по э, ставке единица, они знают, о чем я говорю, э, должны подать уточненные декларации с нулевым значением на уменьшение. Э, но, и я бы хотел еще раз уточнить, что декларации в любом случае необходимо подавать, потому что э, мы формируем базу на следующий год, и мы должны видеть, что у нас есть, что на территории Херсона может быть служить потенциальным Объекты вложения. Тобто дані для обчислення податку на нерухомість будуть братися с цієї бази, яка формуется. Правильно разберем? Uh, да, я бы хотів ще сказати так. нам нам наші органи державної реєстрації, да, вони нам збрасують базу, Но ця uh -huh. база, можна сказати, вона не завжди корректна. Тобто, якісь какие-то данные там же є устаревшие, або, може, у кого-то появились новые объекты, кто-то уже какие-то объекты продал. И в кодексі, есть такое положение, которое предусматривает право плательщиков до 31. декабря 2015 года обратиться к нам и на основании оригинала своих документов на право собственности произвести сверки, то есть внести коррективы в свою базу, сделать ее объективной, чтобы потом уже избежать недоразумений возможных при начислении данного налога. Поэтому я бы хотел, чтобы предприятия, плательщики и граждане обязательно воспользовались своим этим правом. В цілому для телеглядачів роз'ясніть, будь ласка, як проходитиме сама процедура сплачення податку, що має зробити людина, яка володіє нерухомістю, за яку має сплатити податок? Що стосується граждан, то граждані э, э, получают від нас уже уведомлення об оплаті, вони можуть отримати до 1 іюля текущего року і у них mm. є 60 днів на оплату. Mm -hmm. Ну опять же, я вже обращался, що желательно конечно, обратиться к нам і документами уточнить свої дані. Предприяття, юридичке ліса немножко другая система обложения. Ми вони самостоятельно і свою площадь, подають нам декларацію до 20 февраля текуща вода, і сплачують поквартально рівними платежами. Або є право платити все зразу, якщо людина не отримує повідомлення, але знає, що у неї така е, нерухомість за яку треба сплатити, е, вона от що має зробити? Все ж таки прийти самостійно, я так розумію, сплатити. Все зависит от, ну, скажем так, осознания человека. Да? То есть он может, быть, может иметь некоторое количество недвижимости, которые подпадают по своей площади под обложение, но он, допустим, не хочет этого делать. Ну, Я уже оговорился, база у нас есть, и в любом случае такому плательщику предусмотрена административная ответственность. Так что я думаю, что суммы там не такие уже значительные. И в интересах самого плательщика просто обратиться к нам, да? подойти и уточнить свои данные. То есть мы всегда э, открыты для плательщиков. Пожалуйста, подходите, обращайтесь к нам. Телефон ближним лично. Мы вам сделаем сверку нашей, по вашей базе. Сделаем вам с ним Скажите, пожалуйста, какие ставки податку для Херсона? Для города Херсона установлены ставки э, единые как для юридических лиц, так и для физических. Mm -hmm. То есть э, вне зависимости от площади, Горсовет решил установить ставку 1% от минимальной зарплаты за квадратный метр жилой площади общей площади жилой недвижимости. То есть на данный момент эта сумма составляет 12 гривен 18 копеек за 1 квадратный метр. Ставка на нежилую недвижимость, как я уже говорил, 0%, нулевая ставка. И Горсовет также существенно расширил перечень льготников, которые освобождаются от платы данного налога. В общем, все это можно ознакомиться более подробно с решением сессии номер 18.03 31 числа. А в цілому пільгова площа для а, житлової нерухомості, за яку не сплачується ага. податок? Льготна площа залишилася прежній. Тобто текуща редакція нового кодексу передусматривала собою 60 квадратних метрів для квартири і 120 для дому. Але сесія Варсовіта вирішила ставити стару норму, тобто 120 квадратів льготних для квартир і 240 квадратів для дому. І 370 для Разносу нагадаємо, надходження з податку на нерухоме майно направляються в місцеві бюджети, а деталі сплати такого податку встановлюються окремо кожним містом, селом та селищем.